Наши уважаемые гости. Всех собравшихся в этом зале мы приветствуем и поздравляем с днем рождения второго гора. Я предлагаю пригласить на наш праздник самого дорогого нам гостя и помолиться и поблагодарить нашего Господа Иисуса Христа в молитве. Спаситель, наш искупитель. Во имя Твое мы собрались на этом месте. Благодарим Тебя, Господи. И через Тебя благодарим нашего Небесного Отца, по милости которого мы здесь, на этом месте, в доме молитвы, где собрались дети Твои. Благодарим Тебя, Господь Иисус Христос, что Ты наша жизнь. Благодарим за то, что Ты любишь нас такой любовью. Благодарим Тебя, что Ты нас объединил, Господи, зайдя на крест Голгофы, чтобы искупить для Себя, чтобы дать нам жизнь новую, чтобы дать нам, Господи, вечную жизнь, чтобы жить без страха, жить надеждой, радостью, то, что есть у нас защитник, есть наш Искупитель,